Добрый день, вы дивитесь телеканал «Социальная Краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию, студию «Костянтин Крупский». Будем сегодня встречаться и говорить про э, майстерні руки Людмилы Люненко, это майстриня плетения для ляного шпагату. Добрый день. Добрый день. Я понимаю так, что вот первое, что попало вам в руки когда-то вот в детстве, это была такая вот веревочка. И вот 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 из этого все и началось или как-то по-другому человек приходит вот к творчеству к рукоделию к хендмейду в хорошем смысле этого слова ну ниточка мне попала в руки 10 декабря 2013 года это первый раз я ее в руки взяла угу. и уже 23 апреля 2014 года у меня была первая персональная выставка больше 100 работ. А как вот рождаются эти фигурки? Сначала выливается какая-то основа, а на нее потом вот на, на, да. на это все да. как, как это делается? Это если у меня просто человек, которым, которым мы сотрудничаем, вот и он мне делает специальные фигурки, те, которые я задумаю. Потом я вот такую красоту делаю, обматываю их длинным шпагатом. Угу. А, что было самое первое? Вот вы сказали, что это все там случилось буквально там полтора года назад. А, что, кто родился первым? Первый это был, приближался год лошади. И первые были подковки, конечно. Вот. Это вот для своих подруг. Мне просто хотелось сделать им приятно. Вот. Ну, Что-то купить было. Ну, вы знаете, в магазине ну, купишь, ну, это все покупают. Вот. А хотела своими руками. Я сделала вот первую подковку, потом я их сделала пять, потом десять, потом детям, потом лошади. Вот начала делать. Ну, первое время я посмотрела в интернете. То есть мне было интересно, потому что я никогда не занималась творчеством, и мне было это очень интересно. Поэтому я, ну, вот лошади и сделала и подковы ну а потом захватила мне это все и начиналось ночью просыпалась записывала чтобы я хотела сделать вот и вот таким образом получилось. Есть какой-то проект, который до сих пор не реализованный, потому что вот вы пока вот еще не, не нашли подхода к этой или фигуре, или вообще к этому проекту, потому что вот отсюда начинали, как-то не получилось. Отсюда заходили, тоже как-то не получилось. Но проект есть, и вот, вот такой вот прям вот должен все-таки появиться. Ну, я не думаю, я не знаю, про появится или не появится, потому что я саму еще технику, как бы техника новая, я ее сама еще не изучила, поэтому не знаю, что. Вот. Но есть у меня проект на будущее очень большой, то есть э, я хочу сделать э, все гербы э, нашей Кировоградской области. Вот, и, э, сделать общий, областной и все 24 области каждого района ГЕРБ. То есть у меня mm -hmm. такой проект. А, а где проходила ваша выставка? Вы сказали, что вот она была буквально уже там через год, после того, как вы начали первая персональная. Моя первая выставка была в Бельтике Чижевского, в нашем городе, в городе Кировограде. Это было 23 апреля прошлого года, 2014, -го, и 25 марта 2015 -го года у меня была вторая персональная mm -hmm. выставка. Теперь вы в Кировограде, получается, знаменитость. Все знают о том, что там живет Людмила, которая вот с помощью обычной нитки может вот делать такие чудеса. Да, я думаю, что да, потому что э, оказывается, что в Украине есть там какие-то работы, но они все в одном э, в одном цвете, только в цвете самого шпагата. А то, что он цветной, такой красивый, я это все все это я крашу сама. И сейчас я вот стараюсь придумывать самой. У меня самая высокая работа это метр десять я просто не смогла ну, угу, привести да. и самая маленькая вот такая работа или вот такое украшение это уже совсем маленькая это которые сейчас начала делать сама вот э, перед самым отъездом я придумала вот такой веночек оказалось что он очень актуальным на водной ляльке я была вот буквально вчера закрылась и всем очень понравилось а, я понимаю что есть даже ну, некоторые такие поделки которые вот тематические они э, к пасхин например да? да то есть вот да. э, основа там получается обычно деревянное яйцо либо деревянное яйцо, если вот такое яйцо то вообще без формы видите оно сделано mm -hmm. в ажуре вот такой вот в вот таком вот ажуре вот у меня значит была конкурсная из конкурсная кукла очень красивая она сделана полностью в ажуре там целая композиция она очень красивая там одно платье я делала только 10 дней даже не платье а юбку к этому платью. Ну принести его вот сюда как бы не было возможности. Вот. Ну вот в таком плане я работаю. Есть в Кировограде вот магазин, наверняка фирменный уже ваш собственный. Каким образом идет реализация? Как вот задумалась игрушка, сделалась? Что потом? Какая Ну, церковь? я в основном продажей не сильно занимаюсь и очень редко это, если кому-то вот сильно там какой-то заказ, и то эти деньги у меня ходят на материалы. А в основном я дарю друзьям, подругам. Сейчас очень много акций для реабилитации наших ребят в АТО. Поэтому вот недавно у нас была акция, которые приносили несколько работ, кто сколько может работ, и отправили их волонтерами в Германию, и там будет реализовывать для того, чтобы помочь нашему кировскому парню, который там реабилитируется деньгами. в Германии? Да, да. Да. А каким образом шпагат вы красите? Вот и красный, и синий, и желтый, ну и другие цвета? Ну, цветов очень много, вот, я крашу их сама дома, вот, и чистыми красками, но пока это секрет мастера. Понял вас. Если не секрет, то расскажите, сколько времени уходит на изготовление э, вот этой дамы и вот этого гусара? То есть... Ну, это вот сейчас мне уже немножко легче, я уже как бы немножко руку свою так набила. Ну, вот это вот э, где-то 20-25 дней. Вы это делаете все дома, есть специальная мастерская, кто-то помогает какие-то вещи вам, ну помимо основы. То есть вы сказали, что есть мастер, который делает вам, получается, основу. Кто еще из домашних вот с удовольствием приходит вам на помощь? Дети мои живут, и работают в Киеве, поэтому у меня мастерская дома. Я не работаю, я уже давно на пенсии, поэтому я это для меня просто как бы хобби. Просто для, для себя, для удовольствия. Когда работа заканчивается, мне всегда радостно, мне всегда хорошо. Мне казалось, что вот наоборот должно быть какое-то опустошение. Что же дальше? Все, закончил работу. Есть уже созревший следующий проект после того, как один закончен? Ну, знаете, первая выставка у меня была в прошлом году, в 2014. На второй выставке у меня было... По моему, пять или шесть работ с первой выставки. Угу. Вот, конечно, у меня очень большой, знаете, у меня даже руки не успевают делать то, что я уже себе задумала. А есть какая-то тематика выставок? Вот первая была, ну, наверное, я так предполагаю, без тематики, а вторая уже была посвящена вот, вот чему-то там, каким-то вот определенным фигуркам. Нет, знаете, вот что мне хочется, то я и делаю. Вот сейчас девчонки посмотрели вот на такой веночек и говорят, сделайте нам, пожалуйста, веночек, вот примерно как бы вот такая барышня, да, только вот эта шляпка должна быть на, вино, на, на обруче, но что-то еще такое красивое. Вот, нам, пожалуйста, на весну сделайте. Дочка моя, она обычно не любитель вот таких, ну, аксессуара, будем uh -huh. говорить. А теперь она говорит, мама, ну сделай мне такой веночек, чтобы ни у кого больше никогда не было. А, я помню такой шпагат в Советском Союзе им перетягивали, по-моему, посылки. Да, да, да. А, посылки уже ушли в прошлое, Советский Союз вроде бы тоже ушел в прошлое, а, а шпагат остался. Каково сейчас его предназначение? Ну вот, и, насколько я знаю, только вот таким тоненьким шпагатом подвязывают виноград. Uh -huh. Вот. Так же само там какие-то вот, ну, я в основном сейчас вижу только людей творчества, которые делают и стульчики им обматывают, и целые столы большие. Это вот, очень-очень красиво. Есть люди, которые занимаются филигранью, которые очень красивые работы делают. Мне, мне, конечно, еще пока поучиться нужно, потому что я совсем, как говорится, юный совсем еще мастер. Вот. Но есть очень красивые работы шпагатом. А так в быту, ну, вот только знаешь, что мне нравится подвязывала у меня подруга у нее частный дом она подвязывает виноград а вы в своем доме что-нибудь сделали вот для себя чтобы оно осталось никому не отдали и вам нравится стульчик столик или что-нибудь еще да у меня есть это еще первая работа есть вы знаете вот у нас так называется вот поле чудес там которые продают вот ну те старые вещи и я купила еще вот как я начинала, такой маленький столик, я даже не знаю, может, он игрушечный. Вот этот столик, это первый, который с ажуром весь у меня стоит дома. Вы делаете что-то на заказ? Приходит человек и говорит, вот мне нужно вот там на подарок вот маме, вот пожалуйста. Ну, если вот, если он со своей идеей, ему уже посидим, делаю, конечно. Ну, пока, вы знаете, у меня не было таких, э, чтобы я не смогла сделать. Вот так я хочу сказать. Может быть, что-то кто-то придумает такое. Я сделала шикарные лилии. Они в большой вазе, напольной. Я сделала из мешковины шикарные розы, очень красивые, герберы. Вот. Но это все принести было невозможно. Вот. Я буду просто в украинском доме вот, на не э, ярмарка будет. 8, 9, 10, ой, 9, 10, 11. Но ну, там тоже будет не все работы, потому что нет возможности все привести. На выставках вашей работы приобрести все-таки можно или вы их принципиально не продаете, а вот они остаются и расходятся просто как-то так вот по знакомым? Ну, если, если уже человек сильно хочет, то, конечно, да, можно купить. На чем вы сейчас работаете? Вот э, от чего вас оторвала эта выставка на Пасху в Украинском доме? Что осталось нереализованное, пока еще вот в Кировограде? По крайней мере, пока ничего. Я очень готовила, готовилась к выставке модналяльков в город Киев. И перед тем, как сюда приехать, я просто сделала себя выставку у себя в городе. Пока вот идея только вот сделать нашим барышням красивые обручи. Они сильно этого хотят. Угу. А выставку, которую вы сделали в Кировограде. вот вы чувствуете что да вот народ и приходит смотрит это интересно а есть на это время и желание вообще вот смотреть на подобные вещи вы знаете люди приходят и значит возле моих работ это уже проверено было после первой выставки люди с библиотеки где я делала выставку вот они ставились теперь ставили специально два кресла потому что люди приходили в прошлую первую выставку и говорили что от ваших работ идет такой такое тепло, что они приходят и заряжаются моей энергетикой. А вот на других выставках я была, я была в Пирогово два раза, на День плетения и на Осенний, осенний день мастеров. Вот. Люди очень много фотографируют, и они просто говорят, мы в шоке, мы такого никогда не видели. Оказывается, что из цветного шпагата вот такие работы по Украине я одна. Uh -huh. Был ли какой-то конкурс, в котором вы принимали участие, и вот ваша работа как-то вот была там где-то отмечена, и вот есть уже такая вот легендарная у вас э, ваш проект, который знают много людей? Первый мой конкурс это был вот, 3-4-5 на модной Ленке, я стала финалистом конкурса. Кто победил из, возможно, представленных здесь фигурок? Нет, здесь нет. Тут, там специальная работа, которая композиция. Там у меня девушка в ажурном платье с зонтиком, кальдеря специальный вот сделанный сзади скамейка, там так веер небрежно брошенный. Uh -huh. То есть вот такая. Там работа вот ташку игрушка, есть э, экспозиция, которая говорю, что я делала очень долго юбку для нее. По-моему, мы видели эту работу на фотографиях с девочкой, с фонарем, да. Э, да. со скамейкой, да. рядом. Я думаю, что редактор может ее показать, и мы увидим ее уже так, ну, на большом экране. Если какая-то любимая работа, но вот которая вот нравится и вы ее с удовольствием повторяете, можно же сделать ее еще раз, второй, третий, четвертый. Ну, любимых у меня точно нет, потому что я их всех люблю, и они для меня самые любимые, дорогие. Но ну, есть у меня, э, она называется э, богиня счастья, богиня удачи. Вот у меня ее, э, вот у меня первая была на первой выставке, на второй выставке и потом э, на, э, попросили у меня еще сделать мои друзья, и все три, и они все три разные. А, нет домашних животных, а вроде бы, мне кажется, неплохо смотрелся бы какой-то песик, а, какой-нибудь такой, как котик вроде бы, вот оплетенный такой был бы очень интересный. Котов очень много. Котов – это вот самое любимое у людей, это коты, вот, и поэтому коты всегда у меня присутствуют. Козы и коты, и независимо от того, какой год, они очень коты и овцы. Вот это люди больше всего любят. Не только дети – Особенно, ну вот женщины немножко постарше, это вот, очень любят. А, есть же береги, да, которые также можно сделать с помощью э, шпагата. Я хочу вам сказать, что мы сделали все береги. А, вы их э, пересылаете, допустим, с помощью волонтерской какой-нибудь организации, ваших знакомых, э, бойцам, которые сейчас э, находятся на фронте? Э, значит, в ноябре в ноябре месяце была э, в украинском доме Украина Украина-Краина-Мри, или вот я не помню, как правильно называется. Вот, и там как раз в это время уезжали бойцы в АТО. Я им всем подарила, сказала носить под бронежилетом. Я не буду говорить, что... Пускай ну, у них так и будет. Один из них сказал мне, вы знаете, что-то язычным так это попахивает. Я говорю, вы назовите, как хотите, но вы носите ее под бронежилетом, и она вам всегда будет охранять вас. Да, мы делаем много подарков в АТО, но в основном мы делаем для того, чтобы можно было продать, и, потому что ему ну, же не положишь вот, это, mm -hmm. вот, вот такую, вот, он носить ее не будет. А просто как помощь денежная. Волонтеры очень часто приходят к нам, и очень часто проводятся в городе у нас базы. riiklik aktsioon . Ahti. И вы делаете еще и сумки, да? Ну вот мы видим ее там на фотографии. Да, да. Это вещь носимая или это вещь более такая, как экспонат просто? вот-вот? Или ее действительно можно взять и положить туда все современные вещи, ручки, блокнотик, там, современные мобильные телефоны и пойти все-таки? Да, ее? это носимые сумки. Значит, первые две сумки, которые сейчас, это сумочка, вот это уже я начала пробовать ковроплетение, знаете, вот плетут, то есть ковры, которые делают, ковры плетения, вот, вот эта вот первая сумочка у меня вот только сейчас начала. То я вязала крючком. У меня дочка говорит, говорю, дочка, давай я тебе подарю ну, на день рождения. Она говорит, да нет, мама, я не буду носить такое. И когда выставила интернет, она говорит, нет, нет, мама, я тоже хочу. А, то есть дети вот с интересом наблюдают за тем, как вы растете как мастер плетения из, ну, с помощью шпагата? Да, конечно. Мои дети, конечно, этим не занимаются, но я сама недавно только этим занимаюсь. Они никогда не думают, что мама может заниматься творчеством. Угу. А вот, да, они очень хорошо относятся к тому, что они радуются за меня, им всегда это нравится. Ну, не знаю, будут ли они это делать, но время покажет. А чем раньше мама занималась, Вот что дети так считали, что вот мама как вот, ну, вот очень удивительно, что мама пришла к творчеству. Ну, а до этого? Мама была председателем профсоюза области. Поэтому я занималась общественной работой очень много лет. И, ну, как всегда, мы там в 90-е годы мы стояли на рынке, как говорится. Угу. То есть у меня никогда не было, ну, тьф, с творчеством что-то связано. Нет. Есть какая-то популярная э, вещь, которая очень, вот, ну, вот дети вот хорошо на нее реагируют. Э, что это? Игрушечка или фигурки какие-то, которые вот, наиболее популярны у детей, вы заметили? Это их так привлекает? Ну, у меня есть Шреки Фиона. Вот. Это детей очень привлекает. Вот. Я делаю ее не просто для того, чтобы, ну как для выставки, чтобы угу. она была. Они большие небольшие. И Фиона, еще Шрек держит маленькую Фионенка, или как там правильно сказать, я не знаю. Детеныша. Детеныша, будем так говорить. Да, то есть поэтому дети реагируют. Дети реагируют на все. То есть у меня есть шахматы. Шахматы сделаны в, в украинских цветах. Вот, очень красивые. Есть бордовые с белым шахматы. Это вообще вот это, я только на эту выставку привезла. То есть не черные наступают на белых, а желтые, желтые на желтые на синих. На синих. Все. Да, или белые на бордовых. Uh -huh. А есть следующие планы, выставка в Кировограде, где, где будете принимать участие, где можно будет посмотреть вашу работу, вот так вот, вживую? Ну, вот сейчас, вот я же говорю, что здесь, в, Ки в Киеве, будет 9, 10, 11 в Украинском доме. А там пока, ну вот, и не знаю, буду ли я на в пирогово на открытии сезона весенний день, в, это мастеров потом в, в июне месяце день плетения. Тоже, как бы я не знаю, плиту я или не плиту, но я так считаю, что я плиту. Uh -huh. Вот. Ну а там Украина, Мри, потом Сорочинская ярмарка, это точно я планирую туда ехать. Ну то есть планов много. Вот сейчас э, было очень много приглашений, поэтому. Нет. А вот э, по участию на выставке вы понимаете, что вот конкурентов у вас очень много? Или там люди, вот, которые м, также занимаются также э, плетением, они там поддерживают, интересуются, общаются? Или ведут себя так вот, ну, вот, Вот, вот приехала с Кировограда. Вы знаете, в общем, абсолютно все творческие люди, они же добрые и хорошие. Вот. И люди принимают меня очень хорошо, потому что я для них не конкурент, пока еще, потому что уже приходили, там уже смотрели, э, спрашивают, ну я же не все говорю, и поэтому я к этому пришла сама, поэтому я думаю, что люди должны сами э, думать, а не приходить просто, э, просто, чтобы им рассказали, они а будут делать. Uh -huh. А фигурки женские, мужские, это вот из сказок детства как-то вот они появляются, из каких-то фильмов, откуда они вот рождаются? Вы говорите, что даже вот как-то вот ночью раз? Да, да, вот я проснулась и мне захотелось сделать гусара и гусар и девушку вот но у меня же есть еще и цветной гусар большущий такой красивый вот ну может быть я не знаю знаете мы всегда в детстве мечтали ходить в красивых платьях там с какими-то прическами может быть это вот из детства ну, поэтому вот кстати на экране сейчас находится вот этот гусар цветной который на да. самом деле да. больше чем даже вот этот да. гусар который больше. Находится здесь. и девушка больше а вы проводите мастер-классы для детей для того, чтобы эм, их чему-то научить, э, и возможно, у них чему-нибудь там научиться? Вы знаете, не, не провожу, потому что очень сложная техника. За час, за два я ничего не смогу им показать. То есть э, мастер-класс это начало и, зак и заканчивание. То есть результат. Вот. А у меня так не получается. Если я работаю, делаю несколько дней, там, или даже неделю, или больше, как я могу научить пока? Во-первых. Во-вторых, там работа с горячим клеем. Я боюсь, это дети. И тем клеем, которым работаю, он постоянно будет у детей вот так в руках, они будут его снимать, и им будет неинтересно. А нужно просто продумать какую-то технику, но я пока еще не готова. То есть у меня не, мне не хватает времени. Вы занимаетесь этим, ну, получается, где-то года полтора, наверное, да? Да, даже а меньше. Можете сказать, что, ну, я уже научилась, вот э, можно за полтора года освоить это? Ну, вы знаете, я всю жизнь учиться буду, да, но вот э, с, даже не могу сказать. Мне кажется, что я сама еще учусь, учусь, учусь и учусь. С нами сегодня была Людмила Линенко, это мастер плетения с помощью льняного шпагата. Спасибо вам большое. И вам спасибо. И удачи. Спасибо. До телеглядачей на телеканале «Социальная краина», а также на телеканале «Черноморскую телерадиокомпании мы еще повернемся.